Всем привет! В сегодняшнем видео я вам покажу, как сделать камин в Майнкрафт. Ну что ж, давайте приступим к постройке. Вот так он выглядит, зажигается и выключается. Ну что ж, давайте приступим к постройке. Для этого нам надо просто сделать вот такую конструкцию. Она очень плохая, очень простая, точнее, а не плохая. Теперь что нам надо? Теперь ставим вот так. Это все. Теперь вот это, вот тут ничего не ставим. Теперь обходим сюда. У нас надо взять красную пыль, вот так ее поставить. Потом взять кварцевый блок и тут же поставить красную пыль. Ну или любой блок, смотря какой у вас дом. Теперь, теперь нам надо еще тут вырыть, так сказать, ямку. Нет. Ладно, сейчас я там сделаю уже, если так уже пошло. Так, ставим тут и тут. Окей. Потом это все заделаю. Теперь надо тут это все заделать, оно нам не понадобится. Так, теперь тут ставим факел. Вот все зажимается. И теперь берем, как я помню, этот. И теперь заходим сюда и ложим сюда рычаги. Ой, не рычаги, то есть где оно? Огниво. Ну что ж, а теперь проверяем. Горит, выключается. Еще можно сделать вид вот такой декорации. Ну так. Ну что ж, на сегодня наше видео сегодня подходит к концу. Я хочу снимать новое шоу. Я буду его снимать с телефона. Я буду всякие там, типа, на всяких картах играть. Если вы за, ставьте лайк. Если нет, ставьте дизлайк. Всем пока!